Конкретно кроки, які будете пропонувати ви в міській раді, да, Це значить, збільшення цих дитячих Значить, садків. конкретно ми беремо блок, ми пишемо, восьмий пункт, це комунальна програма. Восьмой пункт у нас це повернення в комунальну власність міста. Раніше приватизованих дитячих садків, закладів позашкільної освіти. От чітка, конкретно, максимально чітко, да, максимально чітко. Ми вважаємо, що якщо був закон і він существує на сьогоднішній день. закон о том, что садики детские нельзя приватизировать, ну и морально, наверное, с моральной точки зрения это нельзя делать. Значит, их нужно вернуть, выплатить те финансовые средства мизерные, которые были уплачены за эти детские садики, за целостные майновые комплексы, повернуть, вернуть обратно тем, кто их платил, и выселить оттуда всех, все эти парикмахерские там офисы и все остальное, и вернуть их полностью детям. Причем Государство, область и город должны особое внимание этому уделять. И со школами полегче в этом плане, потому что школы, слава богу, в большинстве своем не дошло до приватизации. Да. Это раз. И мы видим, что в школах действительно есть школы, особенно в центральном части города, где они показательные. Там есть и нормальные условия для детей. И скажем там, подготовка учителей не вызывает абсолютно никаких, вот я сколько общались мы с учителями, профессиональная подготовка учителей, я считаю, достаточно и даже более чем. С человеческой точки зрения учителя все, 100% учителей, это нормальные профессиональные люди. И на ту зарплату, которую они работают сегодня, им только низко надо поклониться и сказать большое спасибо. Это все, что я могу сказать об учителях они уделяют больше внимания, чем, наверное, и уделялось бы на ту зарплату, которая они работает. За счет своего времени личного, за счет времени своих семей и за свой счет материальный, в том числе, финансовый в школу приносят и за свой счет и мячи, я знаю, и учебники и так далее. И так далее. Вот. Так что в этом плане более-менее. Но, ну, тем не менее, есть и свои, свои минусы. Какие? Например, раньше в школе особое внимание уделялось как бы профессиональной подготовке детей. То есть были какие-то профцентры и определенная направленность была. То есть можно было выбрать какие-то, скажем так, там, профессии водителя, профессию там швеи мотористки еще какие-то там Вы можно значит, было, да, путнем. да скажем так на, на первый период достаточно было что я пришел взрослую жизнь, имел какую-то минимальную профессию за плечами или направленность. Вот, на сегодняшний день, к сожалению, этого нет. Это раз. Второе. Смена, постоянная смена вот этих политических направлений и, соответственно, смена учебников. То есть мы берем так. Вот вчера мы одна была история, сегодня переписываем историю, позавчера была третья история, опять переписываем. Скажем так, взрослый человек не всегда следит за этим и не найдет зерно, не может понять, так где же история правдивая, где неправдива. То есть мы должны для себя, особенно для наших детей, а история это как бы наша основа жизни. Без истории не существует само общество, не существует гражданство, не существует, не существует государство. Так вот мы в конце концов должны или собрать круглый стол, или найти примирение в обществе и наконец-то сказать, что вот наша история такая, со всеми минусами, со всеми плюсами, со всеми там западными, восточными направлениями, но она такая и есть. Она правдивая, и надо признавать, что да, и, и э, были и, и страницы истории и такие, и другие. И надо признать, и друг другу простить, и на этом поставить точку. История для наших детей, это должна быть единая история Украины, а не разная Украина, восточная, там, западная, и не нужно делить ни в коем случае. Вот. Потом, конечно, со школы, вот раньше школы были по направлениям. Там математические школы, языковые, лингвистические и тому подобное. Хотелось бы сейчас, чтобы эти школы были все-таки с направленностью. направленности. Конечно, да. Потому что при той системе, которая сегодня есть в мире обучения, все равно кто-то на гума больше гуманитарной науке налегает, кто-то на точные науки и так, далее, и так далее. и так далее. То есть Он должен уже подготавливаться с самого первого класса и прийти к высшему учебному заведению с каким-то целевым знанием, что он будет там или юристом, скажем, или математиком, или физиком. То есть более профессиональная подготовка именно за счет там, именно в школе. База должна даваться. Вот. Что касается, конечно, материальной базы школы, да, ну, так как и у нас в стране вся материальная база сложная с этим, потому что финансирование. Нет но я думаю, что больший процент должен бюджета уделяться именно школам, потому что это наше будущее, это наши, это наши рабочие места, это рабочие